Виборча кампанія в розпалі. Хто нині є лідером електоральних симпатій? і Чи варто чекати несподіванок? Про це поговоримо із соціологом Миколою Чуриловим. Пане Микола, вітаю вас. В нашій студії. Доброго ранку. Всі дуже люблять чути прогнози, якісь ну можливості чогось передбачити, хоч це від вас цього почути. От зараз фактично між партіями немає. Такої суттєвої ідеологічної різниці чи не в усіх партіях представлені журналісти, представники а чи бійців, чи керівників певних відомі люди практично сюди є. Це якось не дезорганізує, не дезінформує людину, яка має зробити свій вибір в жовтні? Я думаю, що ні, що у нас, в нашей есть на в нашій політиці є традиція орієнтуватися на лідера цієї партії. Лидерами нашей, лидерами партии является в данной ситуации, хоть называется блок Порошенко, но лидером является Уценко. Батькивщина это и Тимошенко. Народный фронт это Яценюк. И вот люди будут в основном ориентироваться именно на лидеров. Наверное, на вио обличия, которые просто появляются для нас очень часто, где на бигбордах, они не смогут перебить этот эффект. Я думаю, основная масса будет все-таки ориентироваться именно на лидеров. Потому что большинство вот этих лиц, о которых вы говорите, они еще мало знакомы для основной массы населения. И я думаю, что ориентироваться на личность они будут уже на мажоритарных округах где будет более подробно идти агитация по этим людям, где будут рекламные проспекты, где они могут познакомиться с биографиями и так далее. Тобто далеко від персональной рекламы, саму рекламу мы такие напишили и идеологично партии еще не видрезняются, насколько я понимаю. Я... Идеология это не те, на что Ну сказку. вы знаете, идеологически я могу выделить только одну партию, которая резко отличается от всех других. Это коммунистическая партия. Все остальные партии взяли на свои, как говорится, знамена, гимны, что это свобода, европейское сотрудничество, это независимость, единая, как говорится, территориальная. Ценность. цілісність України і так далі. Вся е, основна маса граждан підтримують ці всі лозунги. А, дивіться, останнє питання свідчать, що український виборець переважно схиляється до так званих демократичних сил. Зараз, взагалі, важко виділити, хто не є демократичною силою, тим не менше. А якщо брати голосування за партійними списками така тенденція, права? Да. Так. Ви знаєте, вот деле всі Партии, которые представлены, кроме коммунистической, провозгласили себя демократическими силами. Угу. А я какая картина в мажоритарных округах? Є? У вас есть какая-то информация? Ну, ну, вы знаете, есть. Мы ведем где-то по 20-25 избирательным округам, мажоритарным округам. Ситуация достаточно разношерстная, но вот как наш опыт показывает. В большинстве округов все-таки победят представители солидарности. И как представлены, власне, те, кто высувается за мажоритарными округами в разных регионах Украины? Ну, представляются по-разному. Некоторые как самодвиженцы, но будут говорить о том, что они выступают, за, выступают в русле той программы и тех лозунгов, которые выдвигает солидарность. Они будут полностью поддерживать Порошенко и так далее. Другие несколько иначе себя позиционируют, но все-таки склоняются к тому, что я говорю о представителях солидарности, что это новая совершенно политическая сила, которая совершенно должна по-другому проявить себя в парламенте. Ну а килькистно? Мажоритарные округи, как представление? Ну, мне трудно сказать, но я думаю, что где-то процентов э, как минимум 50-55 это будет победа солидарности. Кількість, взагалі тих, тех, кто в политику, насколько я знаю, відрізняється на Сходе и на Заходе э, за мажоритарными округами. Да, вы знаете, здесь э, вот... Э, Будем так говорить, центральные и западные области проявляют большую политическую культуру. И в этих округах происходит выдвижение 7, 10, 12, ну, будем так говорить, обозримого числа. Это обычно да. В восточных областях, в, например, в Луганской и Донецкой, 70-80 человек. То есть, раза выборец избиратель будет просто дезориентирован. Вы знаете, перед таким количеством э, кандидатов. Да. Аналогичная ситуация, ну, будем так говорить, немножко э, в, ВДСКОЙ области. 40-50 избирателей на одном избирательном участке. Это тоже, будем так говорить, не способствует э, нормальному воле и заявлению народа. Якщо к чему мы фактически не имеем каких-то партий, сгруппованных за идеологическим принципом, ну, кроме тех, которые вы назвали. Чи, возможно, что у новой Верховной Раде, принаймні, ну, хоть каких-то, э, есть перспектива межфракционных идеологических самообъединений? Я думаю, не столь идеологических объединений, сколько объединений по целям и задачам, которые будут в настоящий момент перед ними поставлены. Это мы видим прекрасным образом из тех шоу, которые, в которых участвуют представители тех или иных политических сил например, на мой взгляд, взгляды Гриценко должны бы, на мой взгляд, это снова я говорю, как простой избиратель, должны мало чем отличаться от взглядов представителей партии Порошенко. Но в последнее время я вижу, будем так говорить, нещадную критику со стороны Гриценко всего того, что делается у нас в стране. На мой взгляд, І аналогічна ситуація може проявитися і в парламенті. А як ця ситуація із відчуттями настроєм проявилася в тих цифрах, які ви маєте? Наскільки рівень довіри ну тих же майбутніх виборців, які 26 го числа прийдуть голосувати? Наскільки рівень довіри до персон? Ми говоримо, що політика зараз занадто персоніфікована і менше ідеології. Які дані ви маєте сьогодні? Ну, я довіри? вам можу сказати зразу, що зі по, полідпо довір'ю довірі я не лідером являється Дальше идет Яценюк и Гриценко, они примерно на одном и том же уровне, там же садовой, несколько меньше у Лешка и у Виталия Кличко. Кто сдавал? Лешко. Угу. Больше всего меня удивил Лешко. Причина феномена. Причина. Ну, вы знаете, такое позиционирование, как делает господин Лешко, что он бессребренник, что он энтузиаст, что он активист, что он э, патриот до мозга костей. Мне это немножко... Ну, будем так говорити. Ну це відбилося на, в очевидь, на, на так? на результатах де да. але ж тим не менше, згідно знову ж таки з іншими дослідженнями, близько чверті виборців ще не визначилися, кому віддадуть цей голос. Як політичні сили, як ви вважаєте, будуть найближчим часом відривати клапті цього електорального поля і завоювати електоральний резерв часу. Дуже мало Здесь я сказати, да время осталось очень мало. Я можу сказати, почому вот более четверти населення. еще не определилась и вот что их смущает вот что говорят я разочарован в политиках и их деятельность это примерно 40 процентов примерно такое же количество говорит что ни один из лидеров политических партий не вызывает у меня доверие это ну, это очень, большой... Это, відсоток, это, общем, очень большой и и вы знаете и я могу сказать мы постоянно когда спрашиваем о а рейтингах партии, рейтингах политиков, спрашиваем, будут ли люди участвовать в голосовании. Вы знаете, вот это, эти выборы меня, я думаю, что это будут с не, самой низкой явкой на избирательные участке mm -hmm. В западных областях явка избирателей будет где-то превышать 80%, а в восточных областях, в южных областях, в Харьковской области эта явка будет очень низка. Это как-то связано с тем, что не представлены левые спрямования в списках? Ну, тому, що вибори не знаходиться. Ну, думаю, лакомічно. я думаю, я думаю, що наверное, да. Просто-напросто вони бачать, що їхні лідери, ті сили за котрі вони раніше голосували, шансов пройти в парламент по суті діє не іміють. Угу. Що ж, дякую вам, пані, пане Миколу, за докладні коментарі. Цифри це напевно те, що, з чим ми будемо стикатися повсякчас. Тепер аж до того моменту, як ми дізнаємося результати виборів. Миті ну, ну, ці цифри можуть змінюватися і будуть змінюватися, по всій відомості. Будем за ними следовать. Дякую вам, что да, зранку нас завітали. Пожалуйста. До свидания.